В результате анализа боевых действий, которые проводит наша бригада, было принято решение, что необходимо приобретать так или иначе наземные средства поражения, такие как дроны, всякие автоматизированные платформы и так далее. Задача дрона нести на себе четыре противотанковых мины на дистанцию там где-то около трех километров для того, чтобы можно было в системном таком использовании, то есть в э, использовании вместе там с воздушными дронами, системами поражения всевозможными э, стандартными э, в комплекте с ними э, наносить врагу максимальный урон. Если наши бойцы, управляющие этой машиной, видят цель, к которой они стремились, доехали, они просто нажали на кнопку на пульте, им происходит инициация и подрыв. Если эта машина заглушилась рэбом, вот она выехала, проехала какую-то дистанцию, но где-то ее заглушил рэп, она становится в режим боевого ожидания. Если в этот момент с этой машиной начнут происходить какие-то движения, перемещения, кто-то захочет ее поднять, ну, то есть она попала в руки к противнику, условно говоря. Она произойдет у нее инициация, она сама по себе взорвется. Рэб не работает все время, он работает какими-то периодами. Вот он закончил свое действие, а мы видим, что машина осталась на месте. Оператор опять ее включает и поехал дальше выполнять свою функцию. Подрыв четырех противотанковых мин дает достаточно серьезный эффект, ну там около 40 килограмм тротилового эквивалента. Ну то есть это совсем не маленькая взрывчатка на самом деле. Я напоминаю просто, чтобы остановить танк одной мины достаточно. То есть это достаточно серьезное оружие. А тут их четыре. И основная задача это все-таки разрушение укрепрайона района противника. Также эти дроны могут использоваться в виде засадного оружия. То есть он может заехать, условно говоря, в посадку, стать боевую изготовку и ждать команды на взрыв. Если их оснащать необходимыми боеприпасами, можно уничтожать как технику, так и укреп сооружения противника, такие как блиндажи и так далее. На дроне стоит камера, которая позволяет управлять ими днем и ночью. Система управления простая, основное преимущество данной техники перед дронами, которыми мы привыкли называть дронами, это летающие, это высокая грузоподъемность. То есть летающему поднять 4 мины и нести очень сложно, практически невозможно. А этот несет. Второе, даже если он попадает в зону воздействия РЭБа, он просто останавливается и дальше не едет. Когда РЭБ выключается, он продолжает выполнять свою функцию. Чего на воздушных системах практически невозможно. Они либо теряются, либо улетают, либо падают. На сегодняшний день этот дрон стоит 60 тысяч гривен, грубо говоря, полторы тысячи долларов. И он имеет возможность трансформироваться. То есть он может быть как камикадзе, так и транспортным дроном. И сейчас разрабатывается на базе его система миноукладки. То есть он может быть и миноукладчиком, и минным тращиком. Система, которая может таким образом по заданным координатам приводить дрон в пункт назначения, она основана на таких системах, как GPS и так далее. Но они все глушатся на передовой и практически не работают. Поэтому управление, обученным человеком, не составляет больших трудностей. И, кстати, обучить человека работе на этом дроне значительно проще, нежели на летающем. Любой человек, который будет управлять этим средством, он должен понимать, что на вертикальную стену он не поедет. Правильно? Если там заросли такие, что через них не прорвешься, значит, их надо объехать. Это же ну, не вездеход в полном смысле слова. Это все-таки машина, которая требует понимания, как ей управлять, как, в принципе, и любая другая машина. То есть надо заранее составить себе план действий, ознакомиться с всякими картами, понять, каким образом максимально эффективно использовать эту машину в сочетании с другими средствами поражения. Тогда будет эффект. В любом случае это просто оружие, им надо уметь пользоваться.